туда, где светит солнце, куда волочат ноги, там, где родные круче, там, где небо широкий, где на слезах и в муках родилась душа, где царица сожгла сечь, там, где Сталин нам внушал, что мы не нация, что мы рабы империи. Всем привет, меня зовут Ермак, я из города Борис, Палькийская область. Прежде и пока в жилах течет кровь, а значит есть надежда. Мы будем драться до конца за землю и свободу. Кто боец труда мы пройдем через огонь и воду. На кня исходу, через брод в руки воли до сабля. Народ ограблен, но вера в сердце не ослабла. Душили холодом, морили голодом и молотом. Срубили цепи и теперь не дорогое золото Не им свободу с неба Господу виднее Как бы зло не бушевало, правда во сто сильнее Ой, чары, ты чары что за кара, матерь Божа, слава Среди лжи и зла, среди земной корысти Среди ворованного счастья сотворенных бед Среди убитых чувств, среди забытых истин Остался маленький огонь, что излучает свет Плевать на мнение, на планы мы и злого гения Без сомнения, не дам правде уйти в забвение Что подарили мне века, я спрячу под рубашку Брат, будет тяжко, но лучше так, чем сумму пряжку Я знаю, точно дым рассеется, ангелы встанут Я знаю, точно свет иконы разрушит титану Я знаю, что-то там живет во взгляде непорочном Я знаю, правда победит

границы Киевской области. И, ну, не знаю, получилось. Скоро увидите. Ребята очень придумали крутую идею, безумно крутую. С такими разными фишечками. Вам, я вам покажу золотые ворота, София. Это все будет на карте. Вот как-то там красиво они так делают на карте Киевской области. Это... Безумно вообще круто, крутая идея, я не знаю, вообще очень люблю Львов, потому что когда приезжаешь во Львов, не знаю, тут какая-то невероятная атмосфера, ну, ни в одном городе еще меня не приглашали вот в какие-то такие интересные места, где, где ты получаешь столько эмоций, я просто побывал в детстве, в крутом детстве, Спасибо вообще, что пригласили, вы сделали крутой проект, действительно крутой, все звезды, которых я знаю, всех звезд, которых я не знаю, приглашаю, приходите, побывайте в своем таком маленьком детстве. Спасибо. Это твой щит меч, вставай, борись, поднимайся, давай, держись, не сдавайся, тебе живется и может наш разжечь, правда и Мені дуже сильно сподобалося те, що він приїхав, що ми робили загалом. І ну, це таке відчуття, коли ти сидиш в тебе в наушниках, грає його пісня, і він перед тобою сидить. Ну, я не знаю, це дуже класно, дуже дякую за те, що ви робите. Сьогодні відбувся майстер-клас у творчій майстерні Свердлик в, в Львові. Мені дуже сподобався майстер-клас з ярмаком. Це таке відчуття біля тебе, зірка майструє. Це не передати словами. Я дякую всім загалом, що, що ви таке спланували. Ну, це зовсім не передати словами. Дякую.